Денис Казанський в нас гостях. Добрий вечір, Денис. Привіт. Так. Я все хочу сказати донецький блогер, але вже не так донецький. Скажемо так, блогер донецького походження. Блогер донецького походження, так. Отже, з Денисом також сьогодні хочемо поспілкуватися про ситуацію в, на Луганщині, де такий обертає. Набирає обертів конфлікт з між казачим так званим полком імені Платова Дрьомовим та загонами ЛНР. А чи справді там якась така серйозна ситуація? Що взагалі відбувається? Чому вони постійно між собою там чубляться? Ну там конфлікт, безусловно, не тільки полка Дрьомова, вот полки імені платова. Там широкий конфлікт, він широкомасштабний. И в целом это конфликт между различными банформированиями. То есть они себя называют по-разному, часто пишут, что это конфликт между казаками, как да, говорят. И это казаки самые луганские, целыми. что там есть какие там зайды, не знаю. А за, там все, кого -то только нет. А, там, да. там кого только нет, да. На самом деле это конфликт широкомасштабный, это конфликт между различными преступными группировками, которые там сейчас находятся которые успели в период вот этой первоначальной разберихи захватить оружие и, как говорится, кто раньше встал тут красивее оделся, то есть кто уже успел набрать себе автоматов, танков, пулеметов и так далее, тот уже просто так их, конечно же, не отдает. Власть свое не почувствовали и между ними пошли теперь разборки, так сказать, кто главнее. Ну, конечно. Да. Но если мы изначально говорим о нелегитимном процессе образования, например, той же ЛНР, то есть, mm -hmm. когда просто какие-то люди захотели сказали, что они теперь независимое государство, наплевали на международное право, наплевали на законодательство, и при помощи силы, при помощи вооруженной силы пытались попытались захватить какую-то часть территории независимого, признанного во всем мире государства Украины, то, естественно, о какой законности можно говорить дальше. То есть mm -hmm. процесс, который изначально пошел не по закону, он таким, он не, не может стать законным. Поэтому, конечно, на определенном этапе у какого-нибудь атамана Косогора в Красном Луче возникли вполне резонные вопросы. А чем я хуже, чем какой-то Плотницкий в Луганске или чем какой-то дремов или болотов, потому что на самом-то деле никого из них не выбирали. То есть mm -hmm. никакого легитимного процесса не было. И сильнее, по сути, тот, у кого просто больше оружия. Да, действительно, это Африка. Но там на самом деле троеболизм-то давно уже существовал. Вот эти понятия Донецкий, Луганский, это ведь тоже абсолютно из вот этого первобытного контекста. И поэтому там просто-напросто различные группировки в разных городах. В каждой группировке авторитет свой, это, как правило, какой-то свой батя. Командир, причем это, ну, это может, могут быть и бывшие афганцы, и совершенно какие-то маргинальные личности ранее судимые, и представители бывших чиновников, которые ранее служили Украине угу. и были там в партии регионов, состояли. То есть на данный момент просто это, все, все это измеряется каким-то личностным авторитетом. То есть был человек, он собрал вокруг себя какую-то банду, сказал: мы будем самые лучшие. И они, собственно, занимаются самоуправством в рамках тех понятий, которые у них есть. То есть они ничем не ограничены. Закона больше нет. Украины на той территории пока нет, потому что она оккупирована. Ну, по сути, можно сказать, там нет украинского государства. Значит, ну, как говорится, э -э, бей, грабь, да, воруй, убивай. В принципе, ничего тебе за это уже не будет. Поэтому... Ну, а как же Россия? Уже Россия никак там не присутня, чисто в интересах Москвы. Что -то, что там Россия, ввеска... безусловно, безумовно, Россия присутня. А с Россией там, значит, удивительная история получилась. То есть, вот эти все ребята они на данный момент еще до конца не понимают насколько их кинули потому что ситуация там какова россия на самом деле со своей стороны это только по телевизору показывают гуманитарный конвой. И оружие, конечно, она поставляет. Но при этом э, официально, с точки зрения международного права, Россия не хочет замораться в этом конфликте. Путин mm -hmm. изо всех сил изображает свою, свое неучастие. Поэтому граница закрыта. То есть э, там, э, с точки зрения международного права, это Украина, ЛНР, ДНР, то есть mm -hmm. нет их. И, соответственно, Россия многое из того, что там есть, Россия не вывозит к себе товары, то есть без таможенного надлежащего оформления. Вот mm -hmm. если вы может быть, слышали, недавно известный луганский политик по фамилии Недовес, который был одним из вдохновителей этого сепаратистского пуча, который кричал в свое время, там, давайте, значит, надерем задницу этой хунди, которая нас не признает. Он теперь... да, Я понимаю, это Минская да, да, рада, да? Да, он потом да, да. очень долго там, значит, записывал какие-то видеообращения да. о том, что Луганск mm -hmm. убивает. Сейчас он, вот, он на днях разразился совершенно таким отчаянным постом по поводу того, что, дескать, Луганск убивают. Луганск умирает, и ну, многие и решили, а что это вдруг, с чего? А на самом деле все очень просто, то есть его предприятие, которое, как он изначально думал, будет работать на Россию, но ну, оно и было ориентировано на Россию. Его предприятие в Луганске, которое производило, если не ошибаюсь, там краны, трубы какие-то такие вот, что-то связано с водопроводами. Оно стоит, потому что товар... комплектующих из Украины нет, в Украину mm -hmm. завести ничего невозможно. А Россия, соответственно, тоже не принимает эти грузы, потому что она не может их растаможить. И вот человек остался у разбитого корыта и внезапно осознал, что теперь, как говорится, не туда и не сюда. И mm -hmm. такая же ситуация, она во всем. Буквально сегодня была интересная ситуация, когда значит, в Донецке один из преподаватель ну Донецкого национального университета возмущался, что Значит, в Донецке собираются закрыть кафедру международных отношений в этом ВУЗе, потому что ее невыгодно содержать. А зачем в ДНР может быть кафедра международных отношений? ДНР и международные отношения это полярные понятия. И поэтому, конечно, этот ВУЗ будет медленно умирать. Он не дает никаких дипломов теперь. Тоже, когда кричали, что будут дипломы России, понятно, что это было просто вранье. И теперь студенты, которые заканчивают донецкий вуз, они имеют справку, которая позволяет им в России на льготных условиях поступить опять в ВУЗ mm -hmm. и какие-то пройти экстерном, значит, какие-то курсы. Ну, то есть опять учиться. То есть mm -hmm. просто так э, им донецкие ВУЗы не дают, не дают дипломы. Эти дипломы нигде не признаются. Нинца, mm -hmm. зара mm -hmm. повернемся в эту Я пропоную перерваться. У нас есть на связку Олег Сушинский, пресс-офицер сектору М. Пане Олеже, чуете меня? Пан, пане Олеже? Uh, есть у нас пан Сушинский на телефоне? Алло, я чую вас, так? Так, добрий вечір. Пане Олеже, якщо можна, будь ласка, розкажіть нам, що яка операція проводиться зараз під Широкином? Значить, 80-ї години ранку бойовики розпочали штурмові дії проти наших військових. Розпочали бойові зіткнення. Бойовики грубо порушили мінські домовленості. Вони застосували проти наших військових міномети калібру 120 міліметрів. А це озброєння повинно було бути відведене. Крім цього, вони застосовували стрілецьку зброю та стріляли з танку. Бойові зіткнення тривали практично весь день. Близько 17-ї години мінометний обстріл закінчився і почали працювати снайпери. Українські військові у атаки противника відбили. Зараз наші військові знищують останки диверсійно-розвідувальних груп противника. Mm -hmm. Втрати противника уточнюються. Тобто, фактично, зараз а, ця атака відбита і це зараз вже завершальна операція. Завершальна стадія операції. Так? А, так. А, чи, а, чи ми знаємо про чотирьох поранених українських військовослужбовців? Чи є якісь уточнення до цієї цифри? Так. Втрати українських військових це чотири поранені військовослужбовця. А, зрозуміло. Також хотів спитати, а, а, чи з, а, про цю підірвану машину в центрі Маріуполя як це сталося, чи це є терористичний акт, як і як це відбулося? Поки що ця інформація перевіряється. Але принаймні, чи відомо хто це міг бути, а і також чи кому належала сама машина? Хто, хто ці військовослужбовці? Поки що ці дані уточнюються і інформація про машину перевіряється. Угу. Я так розумію, що там обійшлося без поранених. Інформація перевіряється. Угу. Зрозуміло. Пане... Останнє пане Олеже, яка... наскільки великими силами відбувався штурм бойовиками в Широкиному? Тобто, наскільки це був масовний наступ? Ну, бойовики, в принципі, перегруповуються, вони підсилювалися. Але наші військові знаходяться на позиціях. Ми завжди готові дати гідну відсіч і завжди готові для до будь-яких дій. У нас є всі сили і засоби, щоб відбивати їхні наступи і їхню втиву, скільки б їх не було. Добре, дякую за цю інформацію. Олег Сушинський до нас включився з Маріуполя, пресофіцер сектору М. І ми дізналися тепер, що фактично вже завершився. Завершилася атака. Бойовиків під Широкиним це неподалік від Маріуполя. Там, дякую. Повертаюся до нашої розмови в студії. І Дениса, я хотів спитати, за, за що воюють ці казаки з там, ДНР? Тобто, що якщо, якщо їх розглядати саме якісь такі племена, умовно кажучи, так, так треба ліски, такий погляд, за які ресурси? Но я думаю, что каждый воюет там за свое. То есть каждый воюет в меру своих фантазий и возможностей. Кто-то воюет за империю российскую. Как, там много таких романтиков, честно. А, ну, как, например, Атаман Казицын сам заявлял в одном из своих интервью, они считают себя солдатами империи, а Путин это их государь. Кто-то воюет за Луганскую республику, кто-то воюет за коммунизм или за социализм, кто-то воюет против Украины, просто принципиально, потому что ему не нравится Украина, кто-то воюет за право грабить на территории, которая ему, так сказать, в зоне его ответственности находится, где он имеет какую-то свою банду, которая может приходить и, там, например, взимать долю с местных предпринимателей, брать уголь с местных шахт, которые еще работают и так далее. То есть спектр целей и интересов там очень велик. И именно поэтому они воюют, собственно, между собой. То есть никакой единой цели там нет. И в доказательство этому можно вспомнить все последние случаи разборок, когда, например, Бои проходили в центре Красного Луча неделю назад и значит, местный атаман Косогор был взорван и сожжен его дом, а сам он был похищен вместе со своими значит, приближенными людьми. При этом из подвала у него значит, достали мэра Красного Луча Марину Филиппову, которая пять месяцев там находилась, которую в свою очередь арестовал атаман Косогор. Ну, то есть они меняются. Сейчас Косогор в подвале, до этого сидела Филиппова. Сейчас Филиппова на свободе дает интервью, какой был негодяй и бандит Косогор. То есть значит, теперь уже вместо, вместо Косогора есть новый полевой командир, который его заменяет с замечательным позывным Бендекс, его фамилия Бондаренко, а сам значит Бендекс, и он уже пообещал, значит, поклялся отомстить, и в его, у него прозвучало интересное заявление, что к власти в ЛНР в Луганске пришли укроп, то есть вот по его мнению, вот люди, которые, значит, расстреливали несчастного казака касагора они служат украине то есть у них теперь это самое страшное обвинение и они обвиняют друг друга в свою очередь то есть в, там интересный момент значит в антраците захваченным казаками там местный телеканал антрацитовское телевидение соответственно является теперь их инструментом пропаганды и они мочат постоянно ЛНР плотницкого там и так далее а в Луганске газета «21 век», которая выходит под эгидой ЛНР, она занимается мочиловом казаков. То есть там вышла разгромная статья про атамана Косогора. В чем что интересно, и один, и другой ресурс говорят друг про друга правду. То есть мы не можем их уличить в том, что они врут. Потому что казаки совершенно честно рассказывают о том, что в ЛНР собрались убийцы, бандиты и мародеры, которые грабят Луганск. И здесь сложно сказать, что казаки врут. То же самое, как и газета «21 век» пишет, что Казаки, являются бандитами и террористами, и здесь мы опять же не можем упрекнуть во лжи газету 21 век. То есть на самом деле это очень интересное явление. И можно вот здесь, будущим исследователям этой проблемы, историкам, внимательно очень исследовать все СМИ, которые там сейчас выходят, и собирать информацию оттуда. Потому что очень часто ведь упрекают эти сепаратисты украинских журналистов в том, что мы врем. Мы, значит, лживые укра СМИ, которые постоянно наводят на праслину, которые Постоянно что-то сочиняют, там про мародерство и про все остальное. А я предлагаю черпать информацию из источников самих сепаратистов, чтобы не было никакой предвзятости. То есть, если мы ссылаемся на то, что там происходит, то давайте посмотрим канал антрацита, а потом mm -hmm. почитаем газету из Луганска, и мы узнаем, что все, что там пишется, это фактически пишется сепаратистами, и они пишут друг про друга. То есть нам ничего не нужно выдумывать, мы можем просто их цитировать. Mm -hmm. Ну я розумію, що ситуація точніше на вашу думку, як довідка ситуація може в принципі тривати такої феодальної якоїсь роздробленості чи планової ворожнечі. Ну, примеры африканских стран показывают, что подобные ситуации там продолжаются со времен освобождения от колониального ига, так называемого. То есть с 1960-х годов, где-то так. То есть, например, мало кто знает, что самый кровавый конфликт со времен Второй мировой войны произошел в Демократической республике Конго которая практически, у нее аббревиатура очень похожа на ДНР. Угу. И там значит, погибло в гражданской войне 4 миллиона человек в конце 90-х, в начале 2000-х. И там происходило практически то же самое, что в ЛНР, ДНР. И здесь просто образовалась такая вот европейская Сомали, которая в силу того, что она близко географически к Европе, очень сильно интересует и европейцев, и журналистов, и американцев. И поэтому оно постоянно... То есть, Постоянно отсюда идут какие-то репортажи, постоянно об этом конфликте очень много пишут и говорят. То есть не так, как в Африке, где, например, да. все привыкли к подобным уже к подобной резне, поэтому все уже как бы очень буднично воспринимают эти новости о тысячах жертв. То есть я думаю, что здесь все это продлится еще долго, потому что оружие очень много гуляет по рукам, uh -huh. и наломать дров-то легко, а потом закончить это все, да, закрутить. Ну, я, я, я не хочу обрадовать никого из Сомали, если они сейчас, раптом нас но все-таки ну, ну, у нас, нас разный, не знаю, освітній уровень, культурный но мне все-таки так хочется верить людей из Луганской области. Я имею на в виду, насколько обычное население, я там не взял, такие статисты мы сейчас насколько они не могут сыграть, там свою роль в какой-то момент, когда там, терпеться, мороветься? Ну, во-первых, начнем с того, что все население, которое более-менее понимало, что происходит, и было способно к тому, чтобы, так сказать, перемещаться куда-то, оно уже оттуда сбежало. То mm -hmm. есть вот эти около миллиона официальных mm -hmm. переселенцев, это в первую очередь, конечно же, средний класс. Это не мои слова, то есть это, об этом говорят и спикеры и сепаратистов, там вот. Я знаю, что тот же Недовес вот в своем вот этом вот крике mm -hmm. души, он рассказывал, что значит, сливки общества, или как-то он выразился, вот эти наши там, процентов 20 населения 20 -20. Луганска, которые выехали, mm -hmm. это вот и были, так сказать, те люди, которые были локомотивом луганской экономики, которые mm -hmm. Луганск куда-то тянули, развивали его. То есть те, кто остался, конечно, это, их нельзя назвать элитой Луганска. Mm -hmm. То же самое, такая же ситуация в Донецке, она практически повсюду. Это первое. второе, я бы не стал действительно обижать граждан Сомали, потому что люди, которые 25 лет назад заряжали воду в банках перед телеэкранами, они на самом деле не, на, не намного вперед вырвались по отношению к гражданам Сомали или Республики Конго. Потому... У нас есть очень большое заблуждение. И такой штамп, который очень часто повторяют, что СССР была самая читающая страна, uh -huh. что в СССР был какой-то запредельный уровень образования, но на самом деле если мы детально рассмотрим этот вопрос, то мы убедимся, что это было далеко не так, потому что, как мы говорим о самой читающей стране? По тиражам книг, по количеству того, сколько печаталось в Советском Союзе. То есть, конечно, тиражи были огромные, но одних только там, собрание сочинения Ленина, там, по-моему, за несколько лет 70 миллионов экземпляров mm -hmm. печаталось. То есть вопрос в том, что это было за литература. То есть в Советском Союзе могли читать, но это была, скажем так, только та литература, которая была разрешена. А все эпохальные произведения XX века они прошли мимо советских граждан. И о их в Советском Союзе так и не прочитали. И даже сегодня наша школьная программа и российская школьная программа это во многом программа бывшего Советского Союза, где до сих пор учат Чехова, Достоевского, то есть XIX век, но при этом XX век многие авторы, такие как Селин, например, или Айн Рент, они вообще не знакомы нашим ни ученикам, ни студентам. То есть у нас неизвестно, кто это такие. Поэтому говорить об, об каком-то уровне образования, высоком уровне образования в Донбассе я бы не стал. То есть об уровень образования вообще украинцев, в принципе, к сожалению, очень низкий yeah. в целом. А в Донбассе он всегда был очень низким, потому что шахтеры значит, они не нуждались в образовании. В шахту можно было пойти всегда с минимальным каким-то набором знаний, то есть зачастую вообще не имея даже не полное среднее образование, не доучившись в школе, поэтому, соответственно, люди, скажем так, ну, они воспринимают вот эти все легенды и предания, там еще родом из Советского Союза или эти сказки о Российской империи, они их воспринимают на веру и они считают, что они воюют за какую-то высшую идею, за правое дело, поэтому их достаточно легко обмануть этих людей и вот сейчас казалось бы ну, что могут поддерживать жители например красного луча или Ровеньков? то есть где они живут Потому что ровеньки это не ЛНР, то есть даже не ЛНР. То есть Ровеньки это некая территория, захваченная казаками, которые не признают ЛНР. Потому что сам Казицын говорит, что ЛНР это не, не такого значит, государства, это сборище бандитов, это слова Козицына, которые там в ровеньках, где-то в антроците, в этом районе заседают. Поэтому. А в Рувенках ты уезжал? Казачка. Там то же самое. Да, это каза каза казачья национальная гвардия, как угу. они это называют. То есть, э почему они выбрали такое название, я не знаю. но вот, э вот так они решили себя заглавить. И поэтому, то есть, что за, за что воюют жители этих городов, во что они верят, что они отстаивают сегодня глубоко, скажем так, секретная, непонятная информация, потому что uh -huh. это и не Россия, и не ЛНР, и вообще непонятно, что это, и не Украина, как бы, то есть, а где они живут, в каком государстве? Есть шанс, что утворится все-таки какая-то такая, не знаю, идентичность, не знаю, ДНР, не ДНР, ЛНР, не ЛНР. Ну, Бату сказали про да донецкую идентичность. Ну, до да. Она уже существует, она существовала, и то, что произошло, это было прямым следствием существования до идентичности. Она сформировалась, как я думаю, по моим впечатлениям, где-то на поздних значит, годах социализма, еще в Советском Союзе, потому что когда происходили шахтерские забастовки у нас, вот, которые стали причиной распада СССР, Одной из причин. А они проходили вот под лозунгами «Хватит кормить Москву». То есть mm -hmm. тогда шахтерам казалось, что они значит, тоже всех кормят, что на шею Донбасса сидит союзный центр. Но только поскольку тогда не было независимой Украины, тогда добивались как раз независимости Украины. Вот почему, например, руховцы очень хорошо дружили с шахтерами, mm -hmm. с профсоюзами, потому что шахтеры говорили, что им нужна независимость от Москвы, и вроде тут и руху это было выгодно. И эта агитация за независимость, она очень хорошо пошла между шахтерами. И в 1991 году шахтеры действительно голосовали на референдуме за независимость Украины. И до, еще до этого референдума в 1990 году был принят закон об экономической самостоятельности у СССР, который тоже был пролоббирован шахтерами на забастовке. То есть они не хотели кормить центр. Потом уже в 1993 году, когда, собственно, Союз распался, но жить лучше не стали, шахтеры поняли, что что-то пошло не так, и они, значит, решили уже не кормить Киев. То есть на следующих забастовках уже... Было требование автономии Донбасса, это была та самая забастовка, которая вознесла Звегильского во власти, сделала его вице-премьером. Ну, кормить, не кормить, это за замало для идентичности, мне все-таки, сдается. А, ну, она с этого началась. Она началась с того, что вот есть мы, такие, значит, крутые ребята, шахтеры, такие сердца у шахтеров. Да? Мы не украинцы, имены россияны. А, да, то есть началось это все, безусловно, ну, понятно, что никакой национальной идентичности в Донбассе не могло быть, и поэтому она пошла вся, весь этот сепаратизм он пошел от производственной идентичности, mm -hmm. вот от какой-то производственной солидарности профессиональной. И вот с этого момента на ней уже базировалась, скажем так, уже наслаивалась эта идентичность, которая укрепилась уже в непосредственно в годы независимости. То есть, а какая идентичность? Там просто сохранилась советская mm -hmm. вот эта идентичность, которая была укоренена в Советском Союзе, потому что Донбасс, он всегда был как бы и не Россия, и не Украина. И понятно, там, ну, поскольку он заселялся так достаточно случайно, то есть переселенцами, людьми, которые приезжали из России, приезжали из Украины, из Беларуси, которые отрывались от своих корней, то в Донбассе не было никаких традиций, в принципе, ни российских, и ни украинских. То есть, понятно, там никто не пел колядки, никто не, не посевал. Ну, то есть ну, были это какие-то в зачаточном состоянии, но, например,. Ничего похожего на то, что, например, на Западной Украине происходит, там не было никогда. И точно так же, как, например, в России, вот в этих деревнях, в средней полосе, там сохранились эти русские традиции, там празднества, да, то есть в Донбассе, опять же, их никогда не было. То есть никто не одевался в косоворотке, там не выплясывал Камаринского, там на Ивана Купала не прыгали через костер и так далее. То есть Донбасс жил по советским праздникам. Это 8 марта, 23 февраля, День шахтера, День металлурга еще был достаточно популярен, там 7 ноября, День победы и так далее. То есть и поэтому... Так вышло, что, собственно, когда в 90-х годах образовался определенный вакуум, то Донбасс вот новую украинскую идентичность не принял, а это старая законсервировалась, опять же, с подачи местных политиков. Сейчас приходят такие поведомления вот там что в Торезе фактично лютует голод, насколько это все правдиво, то есть, люди потерпают их? Ну, там летают в определенных слоях населения, если мы говорим о какой-то классовой составляющей, потому что, безусловно, ну, среди людей, которые являются активистами сепаратистских движений, голод не летует, то есть, вот эти так называемые ополченцы, они им есть что покушать, у них, я так понимаю, многие обзавелись хорошими автомобилями в последнее mm -hmm. время, замечательной бытовой техникой из ограбленных квартир, и вообще у них в жизни все замечательно. Mm -hmm. а, например, конечно, пенсионеры – это, безусловно, группа риска, которая и раньше не шиковала, а сейчас, оставшись без пенсии, безусловно, пенсионеры голодают, и то, что им там выдают эти жалкие продуктовые пайки из разграбленных конвоев с гуманитарной помощью, конечно, этого не хватает. Кстати, русской гуманитарной помощи практически никто не видит. По сообщениям значит, инсайдеров из ДНР и ЛНР, она складируется на складах каких то непонятных на территориях бывших промышленных предприятий и расходуются крайне экономно либо распродается то есть в донецке в основном все говорят о гуманитарной помощи ахметова угу. которая действительно то есть люди ее получают о а гуманитарной помощи из россии почти никто не говорит ее мало кто видит то есть эти гуманитарные конвои они на самом деле, я так понимаю, что поправляют материальное положение очень ограниченного круга лиц. Да, что там говорить, опять же, давайте обратимся к казакам, нашим любимым, которые, значит, неоднократно обвиняли Плотницкого и рассказывали, что он все разворовал, гуманитарная помощь, и как крадет конкретно он. Было еще, значит, видео, ну, оно и есть, это видео на YouTube, можно его посмотреть о том, как бойцы очередного там, незаконного банформирования Ворвались на один из складов Плотницкого, где хранилась вот эта награбленная еда из супермаркетов, награбленная гуманитарная помощь. И они там, значит, прошли, описали этот склад, а потом их командиры арестовали после так, этого. Какие-ся апокалиптичные абсолютно речи. Ну, а в на каком-то уровне экономики сейчас все одно в Донбассе. Не знаю, магазины ж працюють там, ну, люди, які бувають донецького, вони кажуть, ну, в принципі, там супермаркети якісь, ще щось. Да, конечно, ну, работает, товары завозятся, есть перебои с продуктами. То есть, во-первых, товары там стоят еще дороже, чем здесь, то есть, очень сильно выросли цены, всего не хватает. Во-вторых, магазины полупустые. То есть, там такая ситуация, как, как договоришься. То есть на самом деле. Кто-то может провозить, у кого есть хорошая крыша в этом ополчении, те умудряются хорошо себя чувствовать, возить товары, в том числе из Украины, видимо, как-то договариваясь на блокпостах. Где-то товара нет. То есть какие-то магазины совершенно закрываются. Вот буквально на днях в Луганске, например, открылся даже магазин «Эпицентр», бывший, который значит захватили. Он теперь называется стройцентр. То есть, ну, это отжатый магазин центр, да, да. да, который теперь, значит, вышел под другой вывеской. Ну, там, значит, уже заявили, что это государственный магазин ЛНР. Ну, как бы это смешно, учитывая, что и государства нет. То есть, можно говорить прямо о том, что это магазин Плотницкого и его товарищи, которые они просто захватили и теперь используют этот супермаркет. То есть, ребята. Прийшли к успіху, тепер вони там торгують і отримують прибульку, яка вероятно сідає на счетах в російських банках. Дякую Денису Казанському, який допомагав нам сьогодні розібратися трошки, що відбувається зокрема в історії казаків, так званих і, ДНР, і ЛНР, чому вони постійно сваряться. Ну і також і Пардонецьку область теж ми згадували. Дякую, Денисе.